Миллионер оставляет свою избалованную дочь одну в сельской местности, чтобы преподать ей урок. Но когда он вернулся более чем через год, то был потрясен увиденным. Луиза, молодая наследница миллионера, ехала по улицам города на своем роскошном автомобиле с улыбкой ожидания на лице. Это был особенный день, ведь ей исполнялось 25 лет. Ее отец, Алекс Смит, магнат в индустрии вегетарианских продуктов высокого класса, пригласил ее в свой офис, пообещав подарок на день рождения. Будет ли это лучше, чем та машина, которую он подарил мне в прошлом году? Девушка задумалась, едва сдерживая волнение. Наследница была идеальным воплощением избалованной и мелочной девчонки, привыкшей получать все, что она хотела, по щелчку пальцев. Ее высокомерие и презрение к менее удачливым были общеизвестны. Она мчалась по улицам, направляясь к офису своего отца, расположенному в самом роскошном здании города. Даже не обратив внимания на сотрудников, которые приветствовали ее приход, женщина с высокомерным видом прошла мимо них, направляясь прямо к лифту, который должен был поднять ее на верхний этаж, где находился офис ее отца. «Ах, эти посредственные люди думают, что могут разговаривать со мной», — думала она, пока лифт поднимался вверх. «Привет, папа, я здесь. Где мой подарок?» — спросила девушка, едва зайдя в кабинет. Но, к ее удивлению, к ней обратились с неожиданной просьбой. «Дай мне ключи от своей машины», — сказал Алекс, протягивая руку. Смущенная и заинтригованная молодая женщина подумала, что, возможно, ей предоставят частный самолет, о котором она просила. Однако, вопреки ее ожиданиям, миллионер сказал: «Твой подарок еще далеко отсюда». Луизу охватили любопытство и предвкушение, и она задалась вопросом, что задумал ее отец. Молодой женщине, привыкшей к миру роскоши и привилегий, возможности казались безграничными. Следуя за своим отцом и его водителем, наследница не могла не испытывать волнения и тревоги. Она знала, что ее богатый отец всегда находил оригинальные способы удивить ее, особенно в таких особых случаях, как ее день рождения. Луиза, все еще ошеломленная резкой переменой планов, села в автомобиль с выражением крайнего счастья на лице. Бедняжка. Она и представить себе не могла, что ее ждет. В своем воображении она представляла, что ее отец подарит ей роскошный курорт или, возможно, частный особняк, экстравагантный подарок, который был бы как раз для нее. Однако примерно через 3 часа в дороге, когда она вышла из машины, она оказалась в совершенно другой ситуации. Девушка недоверчиво огляделась по сторонам. Они были в уединенном месте в окружении природы и леса, в простом обветшалом доме, который, казалось, был забыт временем. «Папа, что это за место?» — спросила наследница, в ее голосе слышались удивление и неудовольствие. «Давайте сначала войдем», — сказал Алекс и вошел в дом. Девушка, все еще не понимая, что происходит, последовала за ним. Это был очень простой дом, пыльный, как будто в нем никто не жил много лет. Она была в ужасе и даже забыла о своем подарке. Она просто хотела узнать, что они здесь делают. Именно тогда она заметила знакомый чемодан рядом с разодранным диваном. «Что здесь делают мои вещи?» — спросила она с легким беспокойством. Ее отец повернулся к ней с серьезным и решительным выражением лица, а затем открыл правду. «Это подарок тебе на день рождения, доченька. Ты стала нелепой личностью с ужасным характером. Твоей матери было бы стыдно за то, какой ты стала. В 25 лет ты ведешь себя так, как будто ты богатая наследница, у которой нет ни обязанностей, ни желания работать, и ты очень плохо относишься к людям. Итак, это твой новый дом». Молодая женщина была ошеломлена и вскрикнула от ужаса. «Теперь это место будет твоим единственным домом. Тебе нужно понимать ценность вещей, ценность труда и смирения. Я не собираюсь оставлять свое наследство кому-то, кто думает только о себе и кто потратит все это за месяц, не оценив того, ради чего мы с твоей матерью так усердно трудились», — сказал он твердым и непоколебимым голосом. Луиза пришла в отчаяние от серьезности ситуации, когда увидела, что он схватил свое пальто и уже направляется к двери. До этого момента она не верила, что ее отец действительно оставит ее там. «Папочка, нет, ты не можешь оставить меня здесь, пожалуйста.
Я изменюсь, обещаю». Она умоляла, на ее глазах уже выступили слезы. Миллионер, однако, остался при своем решении. «Перемены не наступают так быстро, детка. Некоторым людям приходится пройти через ад, прежде чем они поймут ценность рая», — сказал Алекс, прежде чем повернуться и пойти обратно к автомобилю. Луиза на мгновение замерла, словно окаменев. «Этого не может быть. Он шутит». Это было единственное, о чем она думала. Она стояла и смотрела вслед удаляющейся машине со смесью гнева, страха и недоверия. Теперь она была одна, брошенная в месте, которое никогда бы не подумала назвать своим домом. Шок от реальности поразил ее как удар под дых, и она поняла, что ее роскошной жизни пришел конец. Луиза оказалась в одиночестве в деревенском и неуютном доме, и ее охватило отчаяние. Роясь в чемодане, который оставил для нее отец, она обнаружила, что там было всего несколько предметов одежды и простыня. И это все? Где мои лосьоны и духи? Где мои украшения? Где они? Задумалась девушка. С наступлением темноты до нее начала доходить реальность ситуации. Избалованная девочка, привыкшая к комфорту и безопасности своей богатой жизни, чувствовала себя совершенно не в своей тарелке и была напугана. Боясь неизвестности, она отодвинула тяжелый предмет мебели, чтобы заблокировать деревянную дверь дома. Из чего он взял, что я собираюсь здесь жить? Она разговаривала сама с собой, все еще ожидая, что отец вернется за ней. Прошел час, но он не вернулся, и молодой женщине пришлось смириться со своей судьбой. Она отправилась в комнату, где ее ждала деревянная кровать со старым матрасом. Она с отвращением села на кровать, размышляя о словах отца и о своей собственной жизни. «Я не сделала ничего плохого. Я не виновата, что родилась богатой». Она всхлипывала, не осознавая серьезности своего поведения. Луиза выросла в окружении роскоши и привилегий. С тех пор, как умерла ее мать, когда ей было всего 10 лет, Алекс сделала для нее все. Он был трудолюбивым человеком, который основал успешную компанию по производству вегетарианских продуктов в честь своей жены, у которой была аллергия на мясо. Но его дочь, привыкшая к лучшему, стала высокомерной, чувствуя свое превосходство над всеми, кто попадался ей на пути. «Мне повезло, что я богатая», — говорила она всякий раз, когда отец упрекал ее в эгоистичном поведении. Он даже пытался дать ей работу в компании, но она хотела командовать всеми вокруг. Когда Алекс заблокировала ее кредитные карты, избалованная девочка объявила голодовку и резко похудела, пока он не сдался и не вернул ей кредитные карты. Но на этот раз бизнесмен был полон решимости преподать дочери суровый урок. Молодая женщина, оставшаяся одна в доме, чувствовала себя более потерянной и покинутой, чем когда-либо. Она никогда не сталкивалась с такими трудностями. Станет ли это ее шансом повзрослеть и понять истинную ценность вещей и тяжелой работы? Или она сломается? Так вот, в ту первую ночь Луиза не побоялась холода и голода в своем новом деревенском доме. Бедная девочка надела всю одежду, которую смогла найти в своем чемодане, но все равно дрожала под единственной простыней, которая у нее была. Первый день она провела в слезах, сетуя на свою судьбу, и не в силах поверить, что она живет в этом кошмаре. Однако на второй день чувство голода заставило ее начать действовать. Она решила осмотреть окрестности в поисках соседей или какой-нибудь помощи. Идя по тропинке, которая, казалось, куда-то вела, молодая женщина наконец добралась до небольшой деревни неподалеку от своего дома. Это была типичная сельская местность, далекая от того роскошного мира, который она знала. Когда она вошла в местный продуктовый магазин, Луиза привлекла всеобщее внимание. Ее внешность и элегантная одежда резко контрастировали с простотой местных жителей, которые смотрели на нее с любопытством и странностью. Чувствуя себя совершенно не в своей тарелке, богатая девушка начала осматривать магазин и только потом поняла, что у нее совсем нет денег. Когда она увидела на витрине кусок пиццы, которую никогда раньше не пробовала, потому что считала, что это еда для бедных, она спросила, не может ли хозяин угостить ее, так как она умирает с голоду.
Реакция как мужчины, так и любопытных посетителей заведения была полной удивления и подозрений. Как у красивой девушки может не быть денег? Они начали задавать вопросы, пытаясь понять, откуда она взялась и почему оказалась здесь. Владелец продуктового магазина был очень умным человеком и, поняв глубину взгляда молодой женщины и ее отчаянное положение, предложил ей сделку — серьги в обмен на пиццу. «Что? Но это жемчужные серьги», — неохотно пробормотала она. Но у нее не было выбора. Луиза протянула ему одну из своих сережек, и когда она откусила кусочек пиццы, ей показалось, что ее вкус наполнился взрывом ароматов. «Кусок пиццы еще никогда не стоил так дорого», — подумала она, набрасываясь на еду с таким видом, словно ее высокий класс принижался. Однако, увидев, что она может использовать свои вещи в качестве козыря, она смогла купить на вторую сережку несколько предметов первой необходимости, таких как еда и туалетная бумага. Вернувшись домой в конце того дня, эта избалованная девочка, как ни странно, почувствовала то, чего не ожидала — чувство гордости. Впервые она добилась чего-то собственными усилиями. Это маленькое достижение, хотя и незначительное, в глазах многих стало большим шагом для того, кто привык иметь все, даже не спрашивая об этом. Из-за того, что у нее отобрали мобильный телефон, и она не могла связаться с внешним миром, она была вынуждена адаптироваться к реалиям этой сельской местности. Она обменяла свои ценные вещи на предметы первой необходимости, такие как чистящие средства, чтобы не пачкать руки при уборке в доме. Когда она убралась, ее охватило чувство выполненного долга. С ней произошло то, чего она никогда раньше не испытывала. В ту ночь она спала в чистом и благоухающем доме, испытывая странное удовлетворение. По прошествии нескольких недель Луиза начала ощущать постепенные изменения внутри себя. Маленькие победы в повседневной жизни, такие как обмен предметов первой необходимости и получение работы продавцом в магазине у мужчины, который украл ее сережку, начали приносить ей небывалую радость и удовлетворение. Ее первая зарплата стала откровением. Впервые она купила что-то своими руками, и это заставило ее почувствовать себя по-настоящему удовлетворенной. Молодая женщина, которая раньше считала себя выше других, научилась ценить человеческие отношения. Жители деревни, с которыми она жила каждый день, стали ее единственными товарищами и постепенно начали разрушать барьеры в ее ожесточенном сердце. 6 месяцев спустя Луиза встретила мужчину, который только что вернулся в деревню после работы врачом в другом городе. Он каждый день заходил в продуктовый магазин, и между ними сразу возникло взаимное влечение. Наследница, у которой никогда не было серьезных отношений, нашла в нем доброго и понимающего человека. Всего через 3 месяца после начала их отношений они решили съехаться. Она переехала к нему и сдала в аренду маленький домик, в котором жила, создав собственный небольшой источник дохода. Жизнь молодой женщины продолжала развиваться в новом направлении. Через 4 месяца после переезда к доктору она обнаружила, что беременна. Новость была встречена с радостью и торжеством по всей деревне. Молодая женщина, которая когда-то гордилась тем, что она богатая наследница, теперь обрела счастье в простой жизни, полной любви. И вот в один прекрасный солнечный день перед ее скромным домиком остановилась роскошная машина. Алекс приехал навестить свою дочь. Только когда он обнаружил, что в доме, который должен был принадлежать его дочери, живет арендатор, он был удивлен и захотел узнать, где живет Луиза. Арендатор рассказал ему всю историю, и миллионер отправился на поиски своей дочери, встревоженный и беспокоящийся о том, что с ней случилось. Когда миллионер прибыл в новый дом своей дочери, расположенный в тихой деревушке, где она теперь жила с доктором, он с трудом поверил своим глазам. Открыв дверь, молодая женщина посмотрела на него с удивлением и счастьем. «Папа?» — воскликнула она вне себя от радости. Алекс, с другой стороны, чуть не упал в обморок при виде своей беременной дочери, чего он никогда не мог себе представить. «Милая, боже мой, что случилось?» — пробормотал Алекс, совершенно ошеломленный. Прошло больше года с тех пор, как он оставил свою дочь в том маленьком домике в сельской местности, и он никогда бы не подумал, что ее жизнь так круто изменилась.
В течение этого времени, конечно, Алекс не спускала глаз со своей дочери, периодически посылая охранника проверить, все ли с ней в порядке. Последовавший разговор был неожиданным. Луиза представила своего жениха, врача и отца ее будущего ребенка. Со слезами на глазах она обняла миллионера и выразила свою благодарность. «Папа, большое тебе спасибо, что оставил меня здесь. Поначалу было тяжело, но этот опыт полностью изменил мою жизнь. Я так счастлива с семьей, которую мы сейчас создаем». Алекс был в восторге и даже предложил забрать ее домой, но Луиза настояла на том, чтобы остаться в деревне со своим женихом. Бизнесмен не мог бы гордиться больше. В знак признания преображения своей дочери и благодарности деревне, которая приняла ее с распростертыми объятиями, Алекс сделала щедрое пожертвование. Его вклад помог отремонтировать дома и местную дорогу, что, в свою очередь, привлекло больше посетителей и полностью изменило жизнь местных жителей. Благодарность жителей деревни за то, что эта молодая женщина однажды появилась в их жизни, была неизмерима. Со временем Алекс обнаружил, что очень гордится родившимися внуками и дочерью, которая теперь часто его навещала. Луиза стала добрым и сострадательным человеком, преданным своей семье. Для отца превращение его избалованной наследницы в ответственную и любящую женщину было величайшей наградой, которую он мог получить. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.